Дети, я вам расскажу про Мазая. Каждое лето домой приезжая, я понедельник гощу у него. Нравится мне деревенька его. Летом ее убирая красиво, истый хмель в ней родится на диво. Вся она тонет в зеленых садах, домики в ней на высоких столбах. Всю эту местность вода понимает, так что деревня весной всплывает, словно Венеция. Старый Мазай любит до страсти свой низменный край. Вдов он бездетен, имеет лишь внука. Торной дорогой ходить ему скука. За 40 верст в Кострому прямиком сбегать лесами ему нипочем. Знает он много рассказов забавных про деревенских охотников славных. Я от Мазая рассказы слыхал. Дети, для вас я один записал. В нашем болотистом низменном крае в 5 больше бы дичи велось. Как бы сетями ее не ловили, как бы силками ее не давили. Зайцы вот тоже, их жалко до слез. Только весенние воды нахлынут, и без того они сотнями гинут. Нет, еще мало бегут мужики. Ловят и топят, и бьют их баграми. Где у них совесть? Я раз за дровами в лодке поехал. Их много с реки к нам в половодье весной нагоняет. Еду, ловлю их. Вода прибывает. Вижу один островок небольшой. Зайцы на нем собрались гурьбой. С каждой минуты вода подбиралась к бедным зверькам. Уж под ними осталось меньше аршина земли в ширину, меньше сажена в длину. Тут я подъехал, лопочет ушами. Сам не с места. Я взял одного, впрочем, скомандовал: прыгайте сами. Прыгнули зайцы. Мой ничего. Только уселась команда косая, весь островочек пропал под водой. «То-то, — сказал я, — не спорьте со мной. Слушайте, зайчики, деда Мазая. Это к уторе плывем в тишине. Столбик не столбик, зайчишка на пне, лапки скрестивши, стоит Керемыка. Взял и его, тяга-то невелика. Мимо бревно суковатое плыло, сидя и стоя, и лежа ползком. Зайцев с десяток спасалось на нем. Взял бы я вас, да потопите лодку. Жал их, однако, дожал и находку. Я засыпился багром сосучок и за собой бревно поволок. Было потихе у баб ребятишек, как прокатил я деревни зайчишек. Глянь-ка, что делает старый Мазай. Ладно, любуйся, а нам не мешай.
Мы за деревню в реке очутились. Тут мои зайчики точно взбесились. Смотрят на задние лапы, встают, лодку качают, грести не дают. Берег завидели плуты косые, озимь и рощу, и кусты густые. К берегу плотно бревное пригнал, лодку причалил и с Богом сказал. Мигом команда моя разбежалась. Только на лодке 2 пары осталось. Сильно измокли, ослабли, в мешок их поклал и домой приволок. Каждое лето домой приезжая, я понедельник гощу у него. Нравится мне деревенька его.